Ну кто там еще? Привет. Нет, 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 я к этому не притронусь. Привет еще раз. Я знаю, конечно, каким способом нельзя волнуться тебе домой, но у меня есть предложение для тебя. Я живу очень высоко. Как ты вообще сюда забрался, Том Круз недоделанный? Что ты за вопросы глупые спрашиваешь? У меня есть хорошее предложение для тебя. Хочешь выслушать? Выкладывай. Сейчас я переоденусь. Давай. Вот я переоделся. Еще колу взял, чтобы лучше читалось. Можешь принести стаканы, пожалуйста? Спасибо. Ну что ж, начнем? Да. Странный вкус. Что это? Это кола с виской. Ты серьезно? Кто сейчас колу смешивает с виски? Ну, это же вроде сейчас модно. А ты дофига пьющий. Нет. Ладно, забей. Это он пропустит. Короче, сюжет. Где-то в лесных чащах располагалась небольшая деревня. Жило там 25 человек, которые из них были хорошими друзьями. Младший Даня. Ловкий, но не очень трудолюбив. На самом деле это самый лучший мой персонаж, который я делал. Старший, еще один Даня, был крепким, трудолюбивым парнем. Не любил людей, которые ничего не делают. Короче, душнило. Средний по возрасту Марк был ленивым, но умным. Не любил читать книги, потому что считал это пустой тратой времени. Не любил интересоваться природой. Короче, ботаник. Ну ясно. Самые лучшие персонажи в мире. Мне пришла гениальная идея. И в чем же твоя гениальная идея? Давай Марку дадим свой дом по приколу. А, класс. А где мы дом снимем? И где мы еще целую деревню снимем для такого кино? Ну, кто сказал, что мы снимаем в реальной жизни? Все действия будут происходить в Майнкрафте. Ну какой к черту Майнкрафт? Сначала папка, теперь ты хочешь какую-то хрень снять в Майнкрафте. А может он Стой, тебе же понравилось, давай попробуем это снять. Хорошо. Давай дочитаем эту пробу. Давай. Ну и последний кадр. Марк, ну ничего себе. Ну ты, конечно, и... Ну ладно, если зрителям это понравится, то можно и снять. Что за лист был в начале? Секунду. Держи. О, бухие сценаристы. Майнкрафт войны миров. Уже второй фильм про войну. Не думал сменить название? Нет, ты что, совсем что ли? Ладно, мы это снимем. А теперь пошел вон отсюда. Ладно, тихо. Иду. Ладно, давай, пока. Так, а это еще